Всем привет! Сегодня я покажу вам, как сделать плиту из банки. Вот такой вот. Можно как костер использовать, можно в лесу, на даче, главное, чтобы было не запрещено. Здесь дырочки. Здесь наливаешь спирт. И вот так вот горит классно, когда классно горит. Как его сделать? Для этого вам понадобится молоток, такая вот кнопочка. Такая вот, может, давайте, чтобы виднее было. Вот такая кнопочка. Что еще? И ножницы. Ну да, с также ножницами. Так, значит, что мы делаем? Ставим мою камеру. Ставим мою камеру. Что-то типа камеры. О, круто. Так, ладно. Такой вот. Так, где-то моя банка. Вот, банка. Марина Вятина. Да ну. Так вот, прижимаем между коленями. Смотрите, между коленями прижимаем. Так. Молотком. Вот так вот. Дырочки делаем. Так, чтобы по краям было. Дырочки. Мы должны вот это вот. Вы, я знаю, не видите? Я знаю, вы не видите. Ну, вот. Надо, чтобы вот здесь слонил. Вот так. Вот. Вот так вот. Сейчас. Слонил. Слонил. Дырка есть. Я тебе не остается. Пожалуйста. Давай, пожалуйста, ставьте мне лайк. Хочу переписать видео. Как мне хотелось. Выбираю себе последнего. Нет, хочется какой-то звука. Все равно, видите. Замыкайте. Я вас люблю. Только делайте это осторожно. Вот. Вот так вот. Дырочки. Блин. Правда, проблема есть. Когда вот так можно сделать. Да. Теперь надо сделать последний шаг. Вот здесь вот порезать ножницы. Ножницы. Вот такие ножницы подойдут.
Начинаем лучше с этой штуки, с этой дырки. Режу. Это очень трудно. Знаете, как в этой банке не очень криво. Все равно. Потом туда можно поставить свечку, куда можно побросать всякий мусор, ну, бумажки всякие, чтобы горело. Это классно получится. Поджечь это все. А можно просто спичек сюда налить. Не знаю, можно уголек туда наложить. Тоже вариант. И мятая будет. Я уже при домашних условиях надо вот так вот кинуть туда бумажки. И то это безопасно. Когда моя мама сказала потушить, потому что думала, что, к сожалению. Так сложно. Сложно. Я не справлюсь. Я не буду сдаваться. Ни за что. Чего там? Ничего. Вот. Эта штука. Та самая штука. Эти банки все равно буду в воде использовать. Если здесь две пилочки, не значит, что они в банке. Да. Но если вы отправляете на дачу или в лес, у нас нет всяких каких-то. Ну вот, я думаю, не будут, но вот так вот будет круто, если у вас есть такая подручная. Очень красиво светит. Да. Это, блин, как это выглядит. К сожалению, это очень сложно. Не знаю. Ладно, давайте закончим. У меня получилось такое отверстие. Отлично, здесь больше, здесь меньше. Здесь можно ставить свечечку. Я ее обычно бросаю, потом пытаюсь так расстряхнуть, чтобы здесь. И наливать как бы спирт. Ну что? Я не знаю, не хочу мучиться. Здесь буду наливать спирт, а здесь можно с мусор ставить свечи. Ну здесь тоже будет мусор. Если вы забыли, надеюсь, вас не утомило видео, они долгие. Да, минут 400 еще один после моей коллекции. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Всем спасибо.